Друзья, сегодня я уже показывала снег. Сегодня по-прежнему 7 декабря, но его было не так много. А вот сейчас вообще снег повалил. Вот посмотрите, как уже хорошо засыпало. Уже и не видно даже асфальт. Настоящая зима. Вот первый день такое. Снег сыпет и сыпет. С самого утра немножко начал сыпать, а сейчас уже больше сыпет. Вот такое зимнее прямо вот уже вид. Вот так, если смотреть, прям вообще видно снег. Мелкий, но сыпет хорошо. И ветер. Уже настоящая зима. Вот, смотрим. Давно такого не видели. Скоро вообще засыпет, сугробы будут. В том году зимой было буквально несколько дней за всю зиму вот таких вот. Даже, наверное, меньше снега было. А здесь начало зимы. И вот такая картина. Машины уже сегодня мы видели, проехали с песком, посыпают потихоньку. Начали посыпать дороги. И скользко становится. Вот такой вот сегодня день. По-настоящему зимний, морозный. Сейчас тоже мороз. Холодный. Вот такая зима. Все, друзья. Хорошего вечера. Пока-пока.